Здравствуйте, ребята! Сегодня я познакомлю вас с книгой Ольги Колпаковой «Ветер». Это книга из серии «Настя и Никита». Ветер рядом с нами, а мы его не видим. Он может к нам прикоснуться, но мы его не поймаем. Одни его хвалят за то, что он дарит прохладу в летний зной, другие ругают, ведь он может разрушить все на своем пути. Все знают, что такое ветер, и все же у него много загадок. Давайте узнаем, как появляется ветер. Если воздух нагреть, то его молекулы начнут активно двигаться, ударяться друг от друга и отскакивать. Теплый воздух не такой плотный, как холодный, значит, он легче и начинает подниматься вверх. А холодный, плотный и тяжелый воздух занимает свободное место внизу. Лучше всего воздух прогревается на экваторе. Здесь солнце стоит над головой, и лучи падают на поверхность планеты почти отвесно. Поэтому они очень сильно нагревают землю и воду. А от земли и воды нагревается воздух. Хотя ветры на экваторе бывают нечасто, это именно то место на планете, где они рождаются. Воздух поднимается высоко, на 18 километров. Здесь он охлаждается и растекается к северу и югу от экватора. Но воздух движется не только вверх и вниз. Дело в том, что в разных местах над землей давление воздуха разное. И воздух начинает двигаться из тех мест, где давление высокое. Молекул больше, воздух холоднее. Туда, где оно низкое. Меньше молекул, воздух меньше давит на Землю. Воздух над планетой стремится выровняться, перемешаться. Если вы надуете воздушный шар, то внутри его давление будет больше, чем в комнате. А теперь развяжите хвостик у шарика. Воздух начнет вырываться из него, стремясь туда, где давление ниже. Чем сильнее вы надули шарик, тем сильнее будет вырываться из него воздух. Вот мы и получили ветер. Что такое воздушные реки? Чем отличаются пассаты и муссоны? Где на планете находится самое безветренное место? Где возникают шторма, смерчи, ураганы? Многие тайны свободолюбивых ветров откроет эта книга.